Ну и всем снова привет, дорогие друзья, с вами Hero Hunter. И сегодня, ребят, я решил записать такой мини-гайд на Тамуза. Получился он, конечно, не очень, но в принципе довольно прикольно. Давайте я вам сразу расскажу 3 плюса Тамуза. Первое. Он очень быстро фармит лес, довольно хорошо фармит лес, и это огромный плюс. Второй его плюс, когда он получает 4, то в принципе становится почти неубиваемым. Это тоже огромный плюс, то есть вы можете спокойно агрессировать. Третий плюс, когда он собирает себе косу коррозии, он спокойно может идти во вражеский лес и быстро его фармить. Это тоже огромный плюс, потому что тем самым мы не даем фарм вражескому леснику. Тут против меня был Онселот, Гвиневра, это отвратительные герои против меня. Вот самый главный минус Тамуза, да в принципе, это, наверное, любой минус каждого персонажа в мобле, то, что он боится именно контроля. А как раз вот Тамуза контроль прям очень сильно контрит, потому что Тамуз хилится от ульты базиками, то есть вот эта пассивка там его наносит много урона, прыгает, все вот это, в общем, хилится. Вот. В общем, ролик реально получился таким довольно интересным, агрессивным в каком-то месте, да. Потому что тут человек хотел взять диги, я на него сразу начал агрессировать. В прошлой катке я тоже пытался записать гайд, но у меня ничего из этого не получилось, потому что моя команда была немножко тупая. Ну, не то что прям немножко, а очень тупая. Ну, в общем, всем приятного просмотра. И вот как раз на этом моменте я пошел во вражеский лес, чтобы его зафармить. Но, к сожалению, мне помешали. Но, самое главное, если вы можете хоть как-то зафармить вражеский лес, заберите хотя бы маленького грибочка. Это уже будет большой плюс. Хотел забрать красный, но, к сожалению, мне помешала Валентина.
Здесь я вам показываю моменты, как я влетаю, то есть как я делаю свои же ошибки и показываю их вам, как не стоит сильно агрессировать на Тамузе.
Да, все, да, слава богу, да. Не, ну просто не. Это была ужасная катка. Да я все равно ее выложил. Такой мини-гайд. В общем, ребят, огромное спасибо за просмотр. Не ругайтесь на меня, не бейте меня тапками. Да, я сам признаю, я отыграл очень плохо, довольно плохо отыграл. Но так получилось, ребят. В общем, всем спасибо за просмотр, ребята. С вами был Hero Hunter. Всем удачи и всем пока-пока.